27 по 29 ноября в Японии прошли акции протеста против нынешней ситуации уйгурского региона. Мероприятия, направленные на повышение осведомленности японцев о положении уйгуров, прошли в городах Оси, провинция Сига, Хиросиме и Анодзе, провинции Фукуока. В мероприятии приняли участие представители Уйгурской ассоциации Японии, член Японского уйгурского содружества при парламенте и бывший министр финансов Харада Йосиаки и руководитель группы поддержки уйгуров Маруяма Хироки. С докладами выступили заместитель председателя Уйгурской ассоциации Ахмед Летип и член совета директоров Халмат Розахун. В интервью радио «Свободная Азия» Ахмед Летип рассказал, что в ходе митингов были освещены преступления, совершаемые Коммунистической партией Китая за последние 4 года, и проведена фото- и видеовыставка, посвященная уйгурам Японии, которые подвергаются давлению Пекина. «23-летний Ярсин Яркин, прибывший из Казахстана, был арестован украинской полицией при попытке бежать в Германию. После судебного заседания и признания виновным в попытке незаконного пересечения границы ему грозила депортация в Китай. Но позже, по решению иммиграционной полиции Украины, ему предоставили статус беженца, сообщила 30 ноября радио «Свободная Европа». В свою очередь, сам Ярсин Яркин отметил, что свидетельство о предоставлении убежища ему выдали 27 ноября. Власти китайской провинции Хубэй, где началось распространение коронавируса в начале пандемии, не сообщали о части случаев заражения и летальных исходов от COVID-19. Об этом свидетельствуют документы из Центра по контролю за заболеваниями провинции Хубэй, попавшие в распоряжение телеканала CNN. Среднее время между появлением симптомов до подтвержденного диагноза в первые месяцы вспышки составляло 23 дня, свидетельствуют данные телеканала. Опубликованные данные за этот период не включают случаи заражения, диагностированные клиническим путем. Это значит, что симптомы заболевания были подтверждены на компьютерной томографии или на рентгене, а не с помощью ПЦР-теста. В мае Associated Press сообщала, что американские чиновники подозревают Китай в сокрытии масштабов эпидемии от Всемирной организации здравоохранения с целью запастись лекарствами и средствами защиты. Правительство Великобритании решило, что местные операторы связи должны будут прекратить устанавливать оборудование Huawei для 5G сетей с сентября 2021 года, сообщает Reuters. «Я устанавливаю четкий путь для полного удаления поставщиков с высоким риском из наших сетей 5G», заявил министр цифровых технологий Оливер Далден. Это будет сделано с помощью новых и беспрецедентных полномочий по выявлению и запрету телекоммуникационного оборудования, которое представляет угрозу нашей национальной безопасности. К концу 2027 года все оборудование Huawei будет изъято из британских сетей 5G. Министерство юстиции США пока что не выявило таких случаев мошенничества с голосами на выборах президента, которые могли бы радикально изменить результаты голосования, заявил во вторник генеральный прокурор страны Уильям Барр. На сегодняшний день мы не обнаружили случаев мошенничества в тех масштабах, которые могли бы привести к изменению результатов выборов, сказал Барр в интервью агентству Associated Press. Он пояснил, что прокуроры и сотрудники ФБР по-прежнему проверяют жалобы и информацию, которая поступает относительно случаев возможного мошенничества на выборах. Трамп не признал поражение и заявил о решении обращаться в суды относительно подсчета голосов избирателей, поскольку, на его взгляд, на выборах имели место многочисленные нарушения со стороны демократов.